Беспокойная пуховая храпелка. Ура! Да здравствует пух! А кто это пух? Ну, наш пир горой. Кто-кто? Наш герой. Неужто тот самый наш Винни-Пух? Он друга спас от беды. От беды? Ну, проще тебе сказать, от воды. Да здравствует Пух! Он остался сух, невзирая на все наводнения. Он плыл в первый раз, но все-таки спас. Кого? Его. Кого? Его, то есть того, кого надо. За это его, кого его? Его самого, Пуха, понятно. Теперь ожидает награда. Да, Пух он медведь с большущим умом. Да здравствует наш Винни-Пух. Повтори это вслух. С большущим умом. С умом или, может, с животиком? С животиком тоже поесть он любил. Ну и что же? Но все же плавать он не умел. Но все же поплыл на таком корабле, какой, что сказать, мы не можем назвать ни бригом, ни яхтой, ни лодкой, ни плотиком. Да здравствует, здравствует, здравствует Пух! Чей бестрепетный дух! Ух! И крикнем все вместе тройное «Ура! Ура! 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 Давно пора!» И дадим ему то, чем его наградим. А может быть, просто ему зададим. Да нет же, ему мы вручим, или, может, вручем кому? Какой бестолковый? Конечно, ему, кого мы поздравим, а также прославим. Да здравствует, здравствует, здравствует Пух! Скажите мне только,